Доброго дня, співвітчизники та неспічизники, я хочу поговорити про Ларису. Буду говорити російською мовою, щоб більше хто зрозумів. Я володію і українською, і, російсько, і англійсько, російською, англійською, але прийдеться російською. Смотрите, у нас когда началась война, я как неизлечимо больной, у меня тяжел... тяжелейшее заболевание, плюс оппортунисты. На данный момент я нахожусь в ремиссии, ну, конечно принимаем какие-то препараты, но я не об этом. Я так как меня не могу, ну в армию, ну не могу пойти воевать. Я был пожарником в молодости. То есть я пошел в ТРО, но мне сказали, не, братан, ну не надо. Я начал делать пауэрбанки. У меня был приятель, который поставлял мне аккумуляторы. Я сидел, паял это, и я заходил на военные сайты и писал, что бесплатно военным присылаю пауэрбанки. без вообще никаких этих. Ну, Просто под честное слово. Ну или э, как бы фото звид такой. Э, Там, на этом сайте, мы познакомились с Ларисой. Это было давно, уже года два назад. Мне э, как бы по, ну, по жизни понадобилась помощь, и она меня. она меня первая единственная, кто выручил, кто помог мне и помогает по сей день э -э помогает очень сильно э -э она мне и лекарства ну помогает достать там ну которое получше и с волонтерами разными меня ну связывает и бывает там денежка и, и помогает бывает мне ну у нас война как вы хотели причем я не знаю, как у вас за границей, ну, какие новости, но не все так радужно, как, как пишут. Умирают люди, умирают ни в чем не повинные люди. Ну, есть такое. Я не знаю, Лариса для меня это святой человек. Мое имя, извините, я забыл представиться. Мое имя Ярослав Ходос. Меня многие знают как хорошего, как плохого, ну, как обычно, как всех людей. Но за Ларису я скажу, что это... Она очень... У нее очень тонкая душа, она очень эмпатичная отзывчивая, она добрый человек. Да, у нее есть какие-то взгляды, как и у вас всех. Просто она свои взгляды как бы на широкую публику э, ну, проецирует, а мы молчим тебе в тряпочку. Э, я вас прошу, прежде чем ее там чем-то хейтить, отзывать. Проверьте информацию, если она говорит как бы неправду, можно же ей вот сказать, Лариса, это неправда, потому-то, потому-то. А без проверки, просто обвинения, чтобы человека просто вот обидеть, это низко, ну, это низко, это, это я не знаю, это, ну, самое низшее как бы каста, вот эти вот сплетники и тех, кто не могут ни физически никак повлиять на что-то, но где-то своим червивым языком наплести какой-то гадости. Так что я вас дуже благаю, будьте терпимы друг, ну, друг одне до одного. Эээ... Би, будьте благорозумними. Йде війна. Зараз, не наразі нам, е, між собою там якісь ссори. чи це під, все потім. В потім. Я вас прошу. Розберіться, що за людина. А потім кажіть плохо. Вона допомагає багато кому, багато кому на фронті. Ви подумайте, що ви зробили для війни і що зробила вона. Ну, в мене все. Я вас благаю. Будьте осознаними, є таке слово, осознаними. І терпіми я розумію, все, війна, напруга, все у нас в Україні світла, води нема, буває довго. Ми тримаємось. Так що я вас прошу, Лариса, е гарна людина, ви помиляєтесь, хто пише всякі гадості. А кто без проверки, то и вообще за базар не отвечает. Пусто слов. Вот так. Пусто слов. Все. Слава Украине. Всех обнял. Скорейшей перемоги.